получается. Короче, в четверг мы скосили. С сыном приехали Два трактора. Скосили, мы все дело за три часа. Ну там 380, сейчас я вот дойду, как раз будет 2400 штук. 13 пока розвез. Что-то не хочет сегодня пресс работать. Заметьте, в одна сторона постоянно бывает не завязывает, перешел на, на другую бухту и началась пляска. Поки йшло, шел как короче, все было в порядке сейчас пришел вот я на Сука я. 500 550 штук запрессовал 5 розвязей было. Ну, нормально, я считаю. Конечно, хорошо, но вообще не выпадает. Ну, блин, прессу уже сколько год. Там все разбито, блин. 5 штук, это нормально. И 13 нормально, блин. Но все равно, они сегодня как-то притомило, 13 штук. буквально два там выпала, нитка запуталась. Розглясть була була цього десь. так, в принципі. Коротше, цей крайній кусок. Це я обираю ще свої плащання. Там, де я сикав вбираю, це я крайній обираю. В принципі, по пасінові все. Він заготовили, всі впадила переживав, що не Коротше, там чуть-чуть мені виділили Сіна як Сип коротше завіс. запрессовать, а не... Оно будет, блин, если оно мелкое, воно перед прессом будет его гарнуть, блин, це... Короче, не могу. Так что, так что... Я скажу, воскресенье. Вот, раз, остановимся. Нашу мало. Конечно, на МТЗ прислать, ё-моё, блядь. Надо быстрее. Пятибрав. Я вот сейчас скажу на поныженных Получается. На черепашке. Получается, я говорю, там шеста. Наверное, я там сильно по скоростям не соображаю. Я, блядь, нормально. Вес успевает, вяжет. А на 25-ке либо на пониженных что тоже есть повышенные пониженные либо на поныженных пониженные либо на повышенных пониженные второй скоростью не пидешь скорость короче сильно быстро не остановится блин так что якость так после сезон прошел заморился, конечно, я уже, блин, хорошо хоть. В этом году сынуля помогает, крепко помогает. Сегодня приехал, чуть -чуть. да, ведь покушалён чуть-чуть. Да, не быстро, лучше чуть-чуть не понимая там кое-каких нюансов я люблю совет. А раз, раз, раз. Вот там за гриб, там подгрип, там выродка, там раз, раз, раз. И ничего, научится. Что у него долго получается? Он разворачивается долго. Развернулся туда, потом назад стоит. Я так не грибу, я почти назад никогда не стою. Я уже, сколько, блин, грибу. Уже рука набита знаю да как надо развернуться, да как надо. Но тем не менее, блин, ГРБ, блин, отлично вообще. Помощник мне, и, и косы, все в порядке. Приехали мы с ним. Два трактора тут, на легке вообще. Положил им это, Я ж хотел, думал сначала, как бы меня была бы скат, подскатку продать. Купить себе видео, обязательно кто-то позволит Так что, короче, за сегодня выходный, все, в общем, звонить грузчикам. того хоть нюхаться, понятно, все дело. Кто как всегда, забухал. Но я, правда, им э, ничего не имею против, они ж... Они у меня спросили, пацаны, когда будем как, там понедельник давай. Все. Пацаны ответственные насчет этого дела. Так что не знаю, сейчас затюковать затюковал, либо завтра утром будем возить, либо сейчас позвоню, пацану, если свободный, может машинку Все, Якость так. Приволочка. И все. Кто-то на речке, блин, отдыхает. Кто-то просто отдыхает. И отлетила ли-то на синий. -мо. Но ничего, каждый сам себе выбирает. Здорово, один блин, ты мне доказал. Теперь сам всего заходи. Врацуй. Так що якось так. Так, ну що, кому подобається? Подобайка. На Напресовую. Може зніму як не грузитися, а може ні. Далі, далі буду готовий трактор на обзор. Все, все ж таки хочу зробити обзор трактора, але ну, йо Добре. У вас подобайка.